Командир добровольчого батальйону Донбас Семен Семенченко звертається до керівництва Нацгвардії та МВС щодо забезпечення належних умов для підготовки добровольчих підрозділів. Чи змінилася ситуація після цього? Маємо нагоду дізнатися вже зараз. від самого Семена Семенченка, якого я вже вітаю у нашій студії. Доброго вам ранку, дякую, що завітали ранку. цього ранку. До нас маєте що додати до цього, що змінилося після того. Ну, прошли а, подготовку а, проверку по оружию. Значит, часть наших добровольцев пришлось распустить пока по домам до того, как труба позовет. Часть из них сейчас переместили уже в лагерь Нацгвардии. А, все достаточно медленно. Кстати, чем отличаются добровольцы от кадровиков? Вы помните, недавно, как выходила кадровая нас гвардия, требовать дембеля. У нас требования абсолютно противоположные. То есть мы хотим, чтобы нас отправили в зону АТО. И, судя по всему, достучались мы до нашего руководства. Сейчас идет как раз подготовка к этому делу. Ну, зимние вещами пока еще не обеспечены. Но думаю, что успеем. До наступлення ну, власне, перед тим як перейти до інших питань, не можу вас не запитати щодо тих звинувачень, які зараз лунають у вашу сторону, і до того, що ви там фейсбучний командир, і про те, що ви не маєте військового досвіду належного і такого іншого, як ви взагалі збираєтесь відповідати на такі звинувачення і на такий вигук в вашу сторону. Ну очевидно, ці обвинення, які йдуть по отдельним телеканалам, направлені на народ, який примерно. по идеологии, по психотипу повторяет российский. Это не на украинский народ, потому что у нас все нормально и с памятью, все нормально и с пониманием, в чьих интересах перед выборами льется эта грязь. А батальон Донбасс освобождал три района Донецкой области, где до сих пор нет сепаратистов. Обеспечивал выборы президента Украины. А вместе с батальонов АЗОВ в мае дрался под Мариуполем. После того, когда мы стали нацгвардией, мы стали лучшим батальоном национальной гвардии, поскольку освобождали непосредственно Лисичанск, Попасную, штурмовали Первомайск, Артемовск, Карловку, Иловайск. То есть, я думаю, что если я фейсбучный командир, то это очень успешный фейсбучный проект. Кроме того, я хочу сказать, что пришлось собирать через Facebook практически все. Бронежилеты, каски, форму, бензин, машины. А за последний месяц мы собрали более трех миллионов гривен и выплатили деньги раненым семьям. Помогли государство, не выплатило до сих пор погибшим семьям. Помогли с похоронами. Части семей пленных. Это наша боль и мы реагируем. Ну и кроме того, я хочу сказать, что для массы иностранных медиа мы олицетворяем украинский Донбасс. Тому я воспринимаю понимаю фейсбучний командір тока как комплімент. Зрозуміло. Тоді давайте до більш конкретних дій, які стосуються саме теперішнього періоду. Да. Ось ви зараз опікуєтесь формуванням української військової організації. Так. Розкажіть про це детальніше. Українська військова організація це той фундамент, по якому, я думаю. может сейчас возрождаться армия. Это люди, которые на местах готовы заниматься как внедрением программ патриотичного воспитания, да. ну, как пласт, например. Это люди, которые готовы проводить начальную подготовку в свободное от работы время по швейцарской системе. Мы сейчас приглашаем иностранных инструкторов, готовим эти лагеря. Это люди, которые готовы в случае необходимости выступить в качестве добровольцев для батальонов теробороны, добровольческих батальонов, военных частей. В случае необходимости, особенно в приграничных областях, это партизанское движение. А мы знаем, что военная угроза нам никуда не делась. І коли следующий раз ударит Путіна, это, наверное, ему йому самому неизвестно. То есть українська військова організація це організація, яка готова участвувати в процесах люстрації, в процесах лоббірування тих змінень і кадрових, і законодательних, які нужны сейчас для Пане Смана, Ось якою ви бачите надалі, взагалі долю добровольчих батальйонів і добровольчих загонів, їхня взаємодія з Національною гвардією, з регулярною армією, тому що дисципліна це наприклад вже один із тих е, причин, з якого був Расформованный, еще один батальон, шатары стак, если не помяляется. И, собственно, я закиды, что они превращаются в кишеньковые армии олигархов. Як взяли, в этом можно дать раду. Як уважаете? Ну, я думаю, что фейковые герои, которые сейчас у нас баллотируются в Верховную Раду, которые с голосами вещали с вилами о том, что нужно освобождать Украину и ничего для этого не делали, они могут рассказать нам и не те еще истории. Естественно, проблема мародерства у нас стоит во всей армии, в любой армии мира. Если батальон Шахтерст был именно из-за этого расформирован, ну что ж, не справился командир, у нас более ста человек за два месяца было отчислено. То есть мы очищались сами за нарушение приказов, за пьянство, за мародерство, да. за излишнюю жестокость, то есть, которая не проявлялась в бою, но виднелась в глазах людей. На войне не все герои, и кстати, масса вот этого э, люда потом используется сейчас в разных передачах для того, чтобы поливать брудом тех людей, которые реально сражались. Это политика, к сожалению, война продолжение политики, другими способами, ну, судя по всему, более чистое явление, чем сама политика. Поэтому я считаю, что добровольческие батальоны, как явление, должны сохраниться, но стать основой армии с более серьезной дисциплиной, с более серьезной подготовкой. Ведь мы готовились три недели всего. Армия не справлялась тогда, поэтому появились мы. Что касается проблемы мародерства, проблемы дисциплины, это и проблемы и кадровой армии нашей. Там все то же самое. Но я думаю, мы должны своим примером, мотивацией к борьбе, показывать примеры армии, становиться дисциплинированнее, управляемее и эффективнее. Ну, Саман, как вы считаете, возможно, отдельный закон самый про добровольцев сможет как-то эту ситуацию? Ну, закон о добровольцах требуется принимать, чтобы, прежде всего, защитить социально тех людей, вот, например, из правого сектора, из добровольческих батальонов, которые, забыв о собственных проблемах, о своих семьях во многих случаях, сами пошли защищать Родину. Многие из них убиты, многие ранены, многие не могут сейчас найти себя в нынешней жизни. Держава должна взять на себя такие обязательства за них, социальные обязательства. Этот закон мы будем продвигать. Что касается добровольцев в принципе, то комплектование армии по контракту вместо призыва, я думаю, что уже для всех очевидно. Но должна быть система подбора людей, именно патриотов, которые не будут бегать, как бегали из-под Иловайска масса народа, которые будут сражаться столько, сколько нужно, сколько нужно Родине. Но их нужно больше времени готовить, должна быть больше дисциплины. Мы появились Потому что государство не могло выполнять свои функции, оно не защитило ни Донбасс, ни соседний регион. Мы стали на пути тогда агрессии. Сейчас следующий этап развития. Те, которые готовы стать костяком армии, должны стать более профессиональными, должны подавать пример. У вас была такая информация, так что военкома мало сами набрать и себе загоны врушать из них в зону АТО, так все ничем не закончилось? я думаю, что нет. Значит, по добровольцам вообще, я думаю... Это же президент правильно говорил про это? Так, так. Я думаю, что добровольцы, как явление, вообще показали себя с лучшей стороны. То есть этот эксперимент, который проходил, он показал, что везде, где добровольцы, везде был результат позитивный. Потому что Проблемы с дисциплиной, проблемы с управляемостью, взаимодействием, это общие проблемы и добровольцев, и армии, и нацгвардии, и милиции. Но вот именно боевой дух, а соответственно результат, был выше у добровольцев. Это и Донбасс, это и Айдар, это и батальон Азов, Есть... Ну, ви бачите, власне деякі політики, військові експерти, вони вважають, що добровольці вже зробили потрібну справу ще на початку бойових дій. Тепер має діяти лише вже нацгвардія і регулярна армія. Так ми і єс нацгвардія, майдар регулярна армія. Эти эксперты используются просто в политических разборках. К сожалению, у нас очень часто переписывается история за одним числом, присваиваются себе чужие победы, и белое делается черным. Я еще раз повторю, люди, которые это делают, действуют по калькам ФСБ и российских технологов. Они забывают о том, что мы не российский народ. У нас народ гораздо мудрее и за это время очень сильно изменился. Из нации телезрителей, из нации... а Зрители ми повітрялись в націю учасників. Люди самі делают свою судьбу, самі її творять, все всі ці экспертов, експертів стоять достаточно мало. Я ні одного цього експерта в зоні АТО не видел, особливо в бойових действиях, поэтому не особо прислушаю. Так? Так. І на наостанок, класне реформа армії та системи безпеки країни. Ви заявляєте, що це ваш пріоритет на так. законодавчому рівні. Так? так які кроки тоді пропонуєте, якщо можна а, ну однозначно требуется привлекать для. А... Это реформа иностранных экспертов, и, как говорится, учиться у лучших. Вот за время нашего визита в США мы ездили туда два месяца назад, полтора. Значит, мы договорились с некоторыми военными фирмами, что они будут присылать нам инструкторов. А сначала для собственных нужд, а потом, если этот эксперимент получит развитие, получит позитивный результат, то будем это использовать для других частей. То есть у нас в Золочеве, Львовская область, открывается еще школа сержантов, значит, где будут обучать младших командиров по системе вот именно адаптированной американской Есть у нас проект обучения офицеров от уровня рот взводов и выше. Это именно экспресс Течение. Требуется осуществлять программы стажировки офицеров за рубежом, но а, к самому Минобороны тоже нужно подойти очень осторожно к этой реформе. Это большой неповоротливый монстр. Там существуют как коррупционные проблемы, связанные с тендерами, так и неэффективная система управления. Очень много прослоек между человеком, принимающим решения, и исполнителем. Да. Это все нужно сокращать. Есть соответственные наработки. Единственное, требуется воля для того, чтобы это внедрять. Эта система не до, э, интересует многих офицеров, многих генералов, потому что это для них система окормления. И вспомните, когда назначали министра обороны после, э, полтора ка, э, в этот же день произошел, так называемый, бунт нацгвардейцев. То есть это было показательно. Это месседж был такой, что ты не управляешься нацгвардией, куда тебе идти в Минобороны. То есть это было изначально спланировано, я больше чем уверен, что спланировано, в том числе и самой системой, для того, чтобы не дать себя реформировать. Слишком много на этом наживаются. Есть э, идеи по реформированию системы безопасности. Самое главное, что мы знаем и на своей шкуре испытали все проблемы этой системы. Системой персональной безответственности за свои решения. Поэтому для нас дело чести и, ну, по сути, чтобы жертвы наши были не напрасны, Все это сдвинуть с мертвой точки. Воля є, є експерти, є думаю, будет 26 числа необходимые результати. Будем работать. Ну на цьому моменті, на цій такой позитивній ноті в перспективі. Сподіваємося, в коротку строкової перспективу, будемо ставити крапку. Дякую, що завітали. Дали вичерпні виповіді на наші запитання. Дякую вам. Дякую.